в своих расчетах мы используем данные промысловой статистики. На водохранилищах прямого учета их теофауны проводить невозможно по техническим и организационным причинам, поэтому расчетный метод, в котором используют данные промысловой статистики. И естественно, если они отличаются от реальности, а они отличаются, к сожалению, то мы имеем некое искажение запаса, но это не искажение, скорее, а ошибка, которая закладывается, которая позволяет нивелировать вот именно несовершенство ну, нашей промысловой статистики. Если промысел сработать лучше, вылов поднимется, стало быть, э, соответственно, поднимется расчетный вид. То есть такая система более-менее саморегулирующаяся. Что касается подрыва популяций то действительно для некоторых видов нами отмечаются э, показатели биологического перелова, э, то есть ухудшение структурных показателей. Ну, это плотва, прежде всего, э, Каковского водохранилища, она сейчас более-менее восстанавливается, э, по крайней мере, рассчитываем и в отваге не чувствуем водохранилища. По остальным видам ситуация, ну скажем так, если в, в, так, в обобщенном варианте, то она напряженная, но не критическая. То есть э, те виды, те популяции, которые действительно находятся на грани исчезновения, как правило, это личные популяции, которые в условиях водохранилища, в условиях зерного типа, они и так и так по биологическим причинам э, снижают численность. То есть промысл здесь ну, является только лишь... время следует отметить, что для ряда популяций промысловых видов ну, это, конечно, карась, вот ценным трудом назвать, но тем не менее это ресурс, вот. мы наблюдаем наоборот улучшение всех характеристик вот, и увеличение его запаса. Следующий слайд, пожалуйста. Вот можно э, посмотреть структуру по рыбохозяйственным категориям. Для сравнения нам выбран период 1986-1990 -го года, это период максимально полового водохранилище которого составил 24 тысячи тонн, что в принципе соответствует проекту.